пересечь эту территорию. Ох, сейчас перебежка пройдем ее. Потому что да, ветер. Высоко постоянно. Все глаза уже. В общем, да, бывает такая непогода. Не знаю, как там видно, но страшновато. Так, ну нам нужно до метро добежать. Потом деньги, работа и прочее. В общем, да, я побежал. У меня пока только работа и зал, больше ничего интересного. Всем успехов!